Ади, це програма модне здоров'я. Сьогодні ми говоримо про причини головного болю. А от чи можна подолати такий неприємний стан без використання медичних препаратів? Тема нашого наступного дослідження, і ми завітали до масажного кабінету. Здравствуйте. Здравствуйте, чи дійсно масаж може допомогти позбутися головного болю, яким чим він діє на наш організм на сьогоднішній день? кожен другий чоловік страждає страдає головними болями. для человека, у которого очень мало времени, для человека, который постоянно находится в гиподинамии, то есть он постоянно сидит. Массаж, он действительно поможет избавиться от этих всех не, неприличных болей. Дело в том, что когда мы производим массаж, мы улучшаем кровообращение в мышцах, мы питаем мышцы, мы питаем все наши э, клеточки и улучшаем кровяное давление. Я бы вам хотела э, предложить э, сделать себе массаж на воротничный Воротниковой зоны, чтобы вы на себе прочувствовали, на самом деле, какое облегчение может быть после массажа. Давайте спробуем. Расскажите, пожалуйста, какие методики вы используете в период массажа, еще помогает вырваться из головной болью? Самая эффективная методика – это классический массаж на воротниковой зоны. Сейчас я вам ее продемонстрирую. Будем захватывать под лопаточную часть и плавно переходить до до шейных позвонков, где мы будем работать с трапециевидной мышцей и шеей. Этот массаж хорошо работает на расслабление мышц, на кровообращение, на улучшение психического, эмоционального состояния. А какие еще методики есть для подавления головного боли? Очень эффективная методика – это точечный массаж. Он используется при нарушениях кровообращения. При нарушениях питания, а также при нарушениях желудочно-кишечного тракта. Массажные рухи, которые можно самостоятельно выполнить для того, чтобы позбутися головного боли. Да, действительно, существуют такие движения. Мы можем использовать в домашних условиях самомассаж. Также мы самомассаж можем использовать и на рабочем месте. А можете показать мне какие-то такие рухи, непростейшие, которые может все запомнить и выполнить самостоятельно? С удовольствием. Мы берем ручки, складываем возле шейки. И начинаем сверху вниз делать растягивающие движения. Спускаемся чуть-чуть ниже и проводим по плечам, по трапеции. Вы выполняете правильно, только можно больше надавливать. Следующее движение. Мы, мы берем правую ручку, кладем на шею сверху и сверху вниз по трапециевидной мышце, по плечу. Мы спускаемся вниз до локтевого сустава и возвращаемся выше до шеи вверх. Но вы при этом должны быть расслаблены. Если вы массаж делаете, самомассаж дома, у вас может играть ваша любимая музыка. То есть вы можете от этого еще также получить двойное наслаждение. А так и точковый массаж, я вы мне показывала, можно самого собой сработать? Да, конечно, можно. Мы указательным пальчиком кладем ручку на заднюю часть шеи и ищем впадину. Да, вот она здесь по находится центру. по центру. Мы нажимаем пальчиком на эту точечку. Три на, да, на углубление три раза. Далее мы задействуем уши. Сверху вниз по ушной раковине делаем круговые движения. Большим и указательным пальчиком спускаемся до мочек и возвращаемся от мочек снизу вверх. Также это движение выполняется три раза. Следующая точка это точка, как мы называем третьего глаза. Она находится по центру между бровными дугами. Вот она. А я какие можно точно вызначить такие листы? А вы это прочувствуете, потому что здесь вы можете испытывать дискомфорт, как правило. А когда мы находим эту точку, что мы Мы испытываем расслабление в передней части головы, то есть лобной части. Следующая точка, эту точечку любят очень косметологи. Эти точки используются хорошо даже для подтяжки лица. Например, смотрите, это подбровная часть, тройничный нерв. Также нажимаем 3 раза. А яких э, так уж можно видчета? Прямо вот бровные дуги, вот переносится, мы поднимаемся выше. Да. Их можно просто натаскать для того, чтобы э, шкера притянулась на обычке. Это правда? Это правда. Ну, если су существует косметическая проблема, косметологическая, то с помощью этих точек... Ми можемо прорабатувати також мишці лица. Ну ще я вам дуже дякую за цей масаж за цікаву інформацію. Я позбулася головного болю, і більше того, навіть дізналася, як трохи омолодити своє обличчя. Спасіба дуже вам дякую. Будьте здоровими.